стену и стал бы... Ой, нам тут делали... Ой, крипер. Да, полгода. Будем с этой дома строить. Да что такое-то? Да еще одно получается совсем дорогое. Не попало. Так. Давай сейчас сделаем. А ты хочешь сказать, тут еще Вардена нету, да? В этой версии. А что есть? Ну, если Рога нет, козы, значит и Вардена нет. Понятно. Короче, ребятки, сейчас будем костюм сначала. О! Лопатку возьмем. И... Тёр. Собрание, Крипер и Паук. Смотри, как они танцуют тут. Дискотека Беконит. Ну фиг знает, они только что танцевали. Ты не видел? Смотри. Да я занят! А сейчас такой будешь занят. А что ты не сделал мирную? Точно. Подожди. Ой. Я просто все делаю столбы из бамбука. Чтобы такая панда любит и бамбук, белка любит и сундук. Ой, Крипер, подальше. куда ты шел? Он дискотекает. Дискотека. Крипер, твой собрат и строил дискотеку. Угу. Он будет с тобой жить? Угу. Мне пришлось уничтожить твоих собратов. Прости. Ой, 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 ой. Получается, я мог не использовать эту костную пыль, а просто с помощью бамбука. Ну, вроде прикольно получается, вроде бы. Мне нравится. Я потушил костер. Нет, я потушил костер. Смотри. Поздравляю. А интересно, можно ли? Зажигалка можно зажечь, да. Видите, фокус, ребят. Раз, два, три. Опа! Я сам сгорел. И что мы будем делать? Лавочки. Так, так. Так, так. Ну, Все. Получается, вроде бы даже классно. Сундук. Короче, ребят, сейчас вернусь. Ну вот так, сундук берем и туда еду сырую ложим, чтобы потом жарить. Я сейчас вернусь. Ты сквозь бамбук можно пройти. Ну ладно, хотя бы пандочку покормил. Ну теперь банда ходит. Панда ходит. Какая банда? Банда. Это панда.
рыбы получилось классно. Даже пройти сквозь бамбук можно. В принципе, тогда мне дверь можно не ставить там. Оставлять место там для двери или что-то такое. Всё, ребят, я все сделала. Вот, смотрите, это все для костра. А я думаю, мы... А нет, места больше. И так делаем. Так. Все берем. Потом. Смотри, у меня получилась рыба нормально. Так. Понятно. Ой, какой. Давай возьмем на зарыв. Пустой золотой выкину. Ребята, я выкинул эту. Телефончик. Да. Только брони. Где стоечка для броника? У будет ставить 4 костра. Молодец. Беру. Сразу жарит много мяса. Поза. Вот так. Вот. Ма! Нам еще нужно... Мне еще нужно с вами взять, чтобы сидеть. Знаешь? Ой, сейчас. Какой? Как же? Я там была в деревне, да. В моей телефоне, который захотел полететь к вам, не получилось. Смотрите, я сделал огромный костер и 3 места. Вот такие диванчики, наверное, сделаю еще 4 на всякий случай. Сколько нужно быть? Осторожен. Потому что спички не игрушка. Как зайти? Все, я сделал. Почему мне не заходит? А, я же стоял. Нельзя. Так, теперь мне нужно взять мясо. Хотя, в принципе, внизу я сделала. Пойду наверху доделать. Потому что мне еще крышу надо делать. Ага. А я что, зря 4 места делал? Я что, зря 4 места делал? Да. Не зря. Мы будем ко мне ходить. У меня там места больше. Попугайчик, пустаешься. Давай. Он будет твоим собратом. Будет твоим собратьем. А у меня будет пандуит. Тут это все убираем. Так, и взять мне нужно шишка. Мышка. Ой, моё. Мне шалкер поставить. Ну, поставлю, наверное, здесь. Ты знаешь, что делать? Не, нормально. Почему у меня скучно?
Во! Вся ляпота. Не ляпота. Я так подумал, я, наверное, уберу факела. У меня будет кое-что другое. А ты знала то, что Стив и все игроки, которые играют, боятся света? Знаешь почему? Потому что... Потому. Логично? Нет. Что ты такой? Такое ощущение, что хотел пернуть. Ой, сейчас я это делаю. Сделаю крышницу. Ты из каких блоков делал крышу? Да, из... Так, пройдем сюда. И где-то моё. Светит? Нормально светит. Все. Ладно, так и бы сделал утро. Крипер, обернись. Ёлки-макал. Всё, иду. Это я уже убирать не буду. Где тут-то? Не понял, что за механизмы. Григорий, хочешь ли щенди? Потому что тебе раскрою. Алло, что строим? Хопу. Пиздись, ты. Блин.
Почему? Ну, а я Кока-Колу из Китая. Упс. Больше никогда строить не могу. Вот это. Я не знаю. Да что тут попугай Кеша тут? Попугай Кеша. Попугай Кеша. Они вообще работают? Механизмы, механизмы, нифига себе работают. Так, так. Идет. Колбаска свернет. Тут можно вот так. Я хз. Ну, вроде бы крыша получается прикольная у меня. Почему не работает? Все нормально, все подключено. Она не работает. Какого хрена? Опа-на! Прям по дому Ани. Хорошо. Не получится. Блин, не получится. Пробуйте мой домик. О, а я кайфово. Все? Я пальцы сломал. Сейчас все тут взорву, но почему не получается? Не надо ничего взрывать. У меня дом тут рядом. Не видишь? Она работает, а вот не работает. Ты пошли вот сюда. На 3 буквы веселых. Что за золото? Блин.
подписчики уже ютуба боятся. Что я одна. Такие, пора бежать. Какого лешего? Ну я же включил, почему не работает? Почему ты не проходишь? Как мне еще, по-твоему, ставить надо? Потом у тебя не получается. Смотри, иди сюда. Сейчас. Угу, пришел. Смотри, я ставлю блоки, потом ставлю двери. Все должно работать, когда нажимаешь на рычаг. А так она нифига не работает. А что ты должно делать-то? Если я нажму на рычаг, двери откроются. А так они не открываются. Видишь, у меня красным мигает, значит все работает. А у тебя слишком низко. Слишком низко. Слишком низко. Чего слишком низко? Красный, блин. Нет? Ну, не знаю. Это до максимума. Видишь? От блока. А они ставятся на плит? Да не знаю. Я так знаю. Да, так они не ставятся. Вообще не было. Почему там поставила? Что тут не ставится? Я сейчас это видео закончу. А знаешь, что мы уже час снимаем? Работает. Вот. Это просто работает. Роса. Крипер, роса! Ставите где? Вон она! Там... Вот это поворот. Пока-пока-пока-пока. А не, пока. Вот здесь сяду. Своим маленьким песиком. Сейчас! Сейчас, Крипер. Дружище.